Всем желаю доброго времени суток. Пришла посылочка с Алиэкспресс. Вот такая. Вот, все запечатано. Все нормально. Претензий по доставке нет. Данная посылка доставлялась курьером службы СДЭК. Только что курьер мне ее доставил. Сейчас откроем, посмотрим, что здесь. Хотя я догадываюсь, здесь, скорее всего, должен быть. Я заказывал экран для газовой горелки, то есть защита от ветра. Ну что, смотрим. Вот так вот. Пусто, больше ничего нет. Открываем. Так, значит, упаковка нейлоновая. Достаем, смотрим. Так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. На 10 пластин. Ну что сказать. Металл, конечно, тонковат. Замочки. Для горелки, наверное, будет в самый раз. Вот так вот, если выставить. Ну да, для горелки будет нормально. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 10 пластин с вот такими колышками. Толщина металла очень, наверное, тонкая. Сейчас посмотрим. Толщина металла 0,4 миллиметра. Даже полмиллиметра нету. Что же они здесь пишут-то? Так, размеры. Ну, 24, ну 0,4 так и пишет, 0,4 сантиметра. Почему сантиметра, если миллиметра? 24 на 83. Давайте померяем. 24 сантиметра есть здесь? Да, 24 есть. Длина 82,5 сантиметра. Длина 82,5, но так я говорил, уже 24 сантиметра ширина. Ну и как бы и все. Больше здесь обозревать и нечего. Значит, итого, что мы имеем: длина 82,5 сантиметра, ширина 24 сантиметра, толщина вот этого материала 0,4 миллиметра. Вот и все. Покупался экран для рыбалки, защита от ветра, газовой горелки. Вот и все. Всем до свидания. Спасибо за просмотр. Если есть вопросы, пишите. Так, ребят, что касается экрана. Защита от ветра для горелки. Вот, пожалуйста, посмотрите. Значит, эта защита состоит из 10 пластин.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Из 10 пластин. Вот можете сами убедиться. Вот такая горелочка от фирмы Бурин. Вот, горелка от фирмы Бурин. Видите, да? Чайник Fire Maple 1,5 литра здесь. И экран из 10 пластин. Вот, можете посмотреть, как это будет. Раз и все. То есть и по высоте, и по окружности. Смотрите. Вот. То есть здесь как бы все нормально. Ну, место, конечно, мы так оставляем для того, чтобы сюда кислород хорошо поступал. Вот. Ну, как бы вот, это что касается экрана. Месяц назад я его приобрел. Еще им пока не пользовался. Как говорил, что еще случай не подвернулся. Тогда, когда он был нужен, его не было. После того, как купил, пока еще не было того случая, когда им можно будет пользоваться. То есть попадаю в основном в штиль. Вот. Как бы вот так вот. Смотрите. Потому что когда я выбирал себе экран, думал, сколько взять, 8 пластин, 10 пластин, ну, взял 10. Цена этого экрана, по-моему, 460 рублей. Доставка на дом была транспортной компании, кажется, СДЭК, если я не ошибаюсь. Доставили до двери. Вот. Ну, как бы 460 рублей, деньги невелики. Обзор этого экрана я делал. Вот. Ну, думаю, что может когда-нибудь он мне и понадобится. Потому как, когда он понадобился, его не было, мы тут городили всякую ерунду тут. Колхозили там и сумками горелку обставляли, и всякими коробками там, вот, чтобы только пламя не сдувало. Вот. Ну, сейчас вот думаю, что такого уже не будет. Ну, вот смотрите, как бы, это вот, допустим, чайник 1,5 литра. Сейчас давайте снимем чайник. Поставим кастрюльку, 2-литровую кастрюльку, вот сюда раз, так, видите, да, как бы тоже ничего. Вот, здесь ручечка, пожалуйста, кастрюля 2 литра, то есть и по высоте, и по окружности все нормально. Вот. Ну а пока все, насчет экрана, пока все. Все, если есть вопросы, пишите, рад буду ответить. Всем спасибо за просмотр, до свидания.